Это действительно не первый, это объединенный инструктаж личного состава, который в соответствии с 505 приказом МВД в системе единой дислокации заступает для несения службы на территории областного центра. В целом, я уже, в общем-то, неоднократно говорил, я думаю, что все и жители города знают, что на территории региона проводится уже на протяжении более чем двух месяцев проводится оперативно-политическая отработка, задача которой ⁇ стабилизация обстановки на территории региона и борьба с терроризмом. В этой связи личный состав милиции переведен на усиленный вариант. Задействованы сотрудники, также офицеры аппарата в управлении, офицерский состав райотделов, мы привлекаем к патрулированию общественное формирование, как вы сегодня видели, они систематически с нами несут службу. В общем-то, я считаю, что на сегодня цель, ну, а цель она, в общем-то, достаточно простая цель, чтобы жители нашего города, жители региона, могли спокойно выходить на улицу. Вот. На сегодня мы имеем существенное снижение числа уличных преступлений. Мы имеем целый ряд резонансных задержаний, изъято большое, вернее, систематически изымается достаточно большое количество оружия, взрывчатых веществ, боеприпасов и так далее. Значит, в целом, то, что вы видели здесь, это те люди, которые заступают для несения службы в областном центре. Аналогичные не по количеству, а по содержанию инструктажи проводятся в каждом территориальном органе Одесской области, то есть аналогичные инструктажи проводятся и в Рени, и в Измаиле, и в Кодове, и в Котовске во всех органах. Если посчитать в целом в среднем в сутки для несения службы на территории Одесской области действуется порядка тысячи сотрудников. По, в общем-то, решению начальника для борьбы с террористическими проявлениями были на базе строевых подразделений батальона милиции особого назначения, полка патрульной службы, батальона «Шторм». Из числа наиболее подготовленных сотрудников созданы так называемые штурмовые группы, которые имеют и специальные знания и навыки которые соответствующим образом экипированы и вооружены, эти группы задействуются для задержания вооруженных преступников, для групп вооруженных преступников и так далее. И в общем-то группы используются достаточно часто. В последний раз использовалась группа Берку вчера буквально. Ну, я еще раз скажу, вот инструктажи я же говорил, они проводятся везде. Например, в Великомихайловке, да, заступает там два экипажа в смену в силу количества личного состава и всего остального. Здесь же вы видели кое количество. Во-первых, личный состав понимает, что ни один экипаж патрулирует, что вся милиция задействуется. Они видят силы и средства, видят их также граждане города, и видят, что их на сегодня есть кому защищать. Инструктажи задавали вопрос, почему так рано инструктаж проводится. Режим несения службы личного состава по всей Одесской области, он Несется служба по 12 часов, с 8 утра до 8 вечера дневная смена и с 8 вечера до 8 утра следующих суток ночная. Вот, вот сегодня такой инструктаж был в 8 утра. Аналогичный инструктаж, но уже не объединенный опять же а и делом, будет проводиться в 20 часов в каждом органе.

Делать свободную песню у нас простая. Обеспечить возможность гражданам нашего города безопасно находиться на улице. Для этого, для этого обращаюсь с просьбой, с требованием каждому присутствующему здесь, начиная от рядового и заканчивая полковником. Также эта просьба относится к представителям общественной организации, которая нам уже на протяжении порядка трех месяцев оказывает помощь в патрулировании улиц. Так всем вам просьба следующая. принесение службы быть максимально бдительными, максимально эффективно выполнять те задачи, которые на вас возложены. Ибо, как вы все знаете, из новостей, из, из сказать которые проводятся в райотделах, обстановка на сегодня и в стране, и в регионе достаточно непростая. Вы знаете о том количестве взрывов, которые прогремели только в этом году на территории региона. Так вот, если навести коротко статистику, за время отработки только в этом году, только в этом году силами милиции, в том числе тех служб, которые несут про улицы службу, то есть вами, с вашей помощью, также силами оперативных подразделений, в целом, силами одесской милиции, изъято масса оружия, масса боеприпасов. В цифрах, коротко, это пулемет, два автомата, 10 пистолетов, по-моему, 12 единиц самодельного оружия всевозможного, 29 гранат, более 2,5 тысяч патронов возможных калибров и назначений. 29 гранат говорил, да? и так далее. больше двух с половиной килограмм тротила. и я скажу, что это такая небольшая часть того, что фактически сегодня в силу тех событий, которые проходят в стране, имеется на руках у населения. кто-то из граждан это хранит так на всякий случай, как говорится а кто-то вынашивает преступные цели дестабилизировать обстановку в регионе. Поэтому еще раз возвращаем задачу. Задача наша с вами обеспечить мир и спокойствие на улицах региона. Вот такая задача. Выполняя эту задачу, обращаюсь к каждому, никому, ни мне, ни начальнику УВД, ни вашим командирам, ни вашим близким не надо, чтобы вы выполняли эти задачи ценой собственного здоровья или жизни. Поэтому принесение службы. Обязательно соблюдать меры личной безопасности. Не забывать, что мы делаем, где мы находимся. И помни, что нас ждут дома. Привет, привет. Наряды, ревняйсь! Крут! В город чистого марш! По підроздила. На маршруты допустим!